Апрель – самое время для заготовки сосновых почек. Я всегда стараюсь это время не упустить и выехать в лес, тем более сейчас такая благодать, для того, чтобы заготовить вот это ценное сырье. Сегодня я хочу с радостью поделиться конкретными случаями из моей практики. Я очень люблю сосновые почки, во-первых, за то, что они имеют великолепные отхаркивающие свойства и помогают быстро вылечивать заболевания. Можно сказать, что почки сосны – это такое природное лекарственное средство, которое нужно иметь в каждой домашней аптечке. По крайней мере, я стараюсь не упускать такую возможность и запастись ими. Особенно советую собирать тем, у кого частые бронхолегочные заболевания. Вы знаете, однажды моя знакомая поделилась, как вот эти любимые ее, она говорит, сосновые пальчики, да, почки сосны помогли прервать целую цепную реакцию. Сначала все началось с обыкновенной простуды. Вот начался кашель, после этого уже был бронхит, и потом ей пророчили пневмонию. И, как она говорит, я уже чувствовала, надвигается астма. И на своем опыте убедилась, что почки сосны – это одно из лучших отхаркивающих средств народной медицины, особенно при хронических бронхитах. Ей, когда она начала принимать, вот, говорит, бронхи просто стали великолепно очищаться. Плюс там содержатся такие лекарственные вещества, которые снимают спазм, именно спазмирование такое бронхов и стимулируют дыхание. Именно такое бронхолитическое свойство растения помогает и предотвратить приступы бронхиальной астмы у больных вот с этим недугом. Ну и, конечно же, это отличный растительный антисептик, подавляющий микробы, вирусы, особенно при воздействии на слизистую дыхательных путей. Поэтому наряду с приемом вот именно вовнутрь очень часто используют делать различные ингаляции. А пила, она вот именно используя вот этот рецепт, заливала столовую ложку почек сосны 1 стаканом воды, накрывала крышкой и кипятила на водяной бане 30 минут. Потом настаивала минут 10, процеживала, очень хорошо нужно процедить. Доливала водички до первоначального объема 200 мл и принимала по столовой ложке 3-4 раза в день. Ну, конечно, можно не дожидаться симптомов болезни, и когда вот в этот период респираторных заболеваний просто использовать сосновое лекарство такое для профилактики. Но мне еще запомнился еще один случай. Заболела у знакомой дочка, у нее был очень сильный сухой кашель, и бабушка, соседка такая, посоветовала сделать ингаляцию, вот то, о чем я говорила перед этим, с отваром сосновых почек. Она говорит, что приготовила отвар, буквально горсть взяла почечек, купила их в аптеке, правда, залила водичкой на глаз и хорошенечко вот пропарились они, ну то есть сделали ингаляцию, подышали этим отваром, а часть отвара дала выпить вовнутрь. И говорит, я удивилась, буквально на следующий день великолепно стала отходить мокрота, сразу стал кашель мягким, и говорит, теперь это любимое наше домашнее средство. Другая молодая девушка рассказала, что тоже был сильный кашель, который плохо поддавался лечению. Она пропила 2 курса разных лекарств от кашля, эффекта совершенно не было. И потом уже ей порекомендовали интересный рецепт, но уже на молоке. Я вам сейчас его расскажу, может быть, вам он тоже пригодится, тем более, если вы пьете молочные продукты, употребляете и хорошо переносите их. Но она говорит, я долго не думала, решила попробовать, терять уже было нечего, потому что кашель просто заглушал, я не могла спокойно разговаривать, грудь болела, все было заложено. Вот, я купила тоже сосновые почки, и что она сделала? Взяла пол-литра молока, довела до кипения, но молоко не кипятить, именно до горячего состояния. Добавила столовую ложку сосновых почек, закрыла емкость хорошенечко, укутала на 1 час. И после того, как почки пропарились в молоке, процедила и принимала по стакану молока
добавляя чайную ложку меда в этот стакан. Причем она говорит, что пила без ограничений. Такой рецепт вот щадящий можно давать деткам. Ну, желательно делать, конечно, его таким достаточно сладеньким. Можно и столовую ложку добавить, чтобы ребенок сильно не почувствовал, потому что они дают не то чтобы горчинку, а знаете, такое, там есть живичные масла, которые невероятно полезны. Это мой любимейший антисептик, я чуть позже о них расскажу. И именно они дают такой согревающий эффект и великолепно помогают скорейшему выздоровлению. И поэтому деткам, конечно, можно делать сладенький раствор. Но я знаю, что есть рецепт, когда на пол-литра молока добавляют 50 грамм почек. То есть это целая пачка, целая упаковка. Точно так же настаивают и принимают тогда там совершенно уже маленькими дозами по 2 столовые ложки 3-4 раза в день. Постепенно увеличивая до четверти стакана прием, но это, конечно, уже для взрослых больше подходит. Моя подруга вот вылечилась таким средством, и она говорит буквально, вот она сделала отвар, день я пила, на следующий день мой кашель, который совсем не мог, я ничего с ним не могла поделать, буквально на следующий день исчез совсем, хотя принимала 3-4 дня. И с удовольствием рассказывает этот рецепт, делится со всеми, потому что, говорит, просто на глазах увидела, как он действует. И еще очень хороший рецепт по восстановлению голоса. Если у кого-то бывает такое, да, срываешь голос, особенно у тех, кто поет, или, например, я, когда часто провожу лекции, я чувствую уже под конец дня вот такой осипший голосок, и тоже это средство прекрасно помогает. Ничего сложного нет, здесь уже просто отвар идет на воде. Кстати, предыдущий рецепт вы можете преспокойно сделать на воде, если не пьете молоко. Вот, забыла вам сказать, уточняю. И столовую ложку сосновых почек заливаем стаканом воды, кипятим 20 минут на водяной бане. Знаете, да, как на водяную баню поставить там на кипящую воду какую-нибудь емкость, например, миску на кастрюлю с водой, закрываем крышечкой, кипятим, да, то есть там оно не кипит, а получается горячая среда и хорошо настаивается. Мне очень нравится такой способ. И принимаем по полстакана 2 раза в день. Очень хорошо. Вот тоже этот рецепт мы проверили, и женщина рассказала, как буквально на 2-й день почувствовала, как стало отходить что-то от горла, вот говорит, вот как будто бы как слизь какая-то отходит, и постепенно прорезался голос, хотя до этого шептала, ходила, и буквально через пару дней стала говорить, практически нормальный появился голос, и она сама преподаватель, ей крайне важно иметь голос, потому что, ну, как же она будет проводить уроки с таким осипшим голосом или когда он совсем исчез. Так что рецепты действенные, рецепты проверенные. Не забудьте, если вы посещаете баню, вот таким одним из хороших способов еще является заваривание во время посещения бани. Технология запаривания очень простая. Где-то 10 грамм почек мы берем, это примерно столовая ложка, в эмалированную посуду, заливаем стаканом холодной воды, закрываем крышкой, настаиваем на паровой бане где-то полчаса, охлаждаем и полученный отвар разводим до 200 мл. Потом эту жидкость добавляем в ковш с кипяченой водой, вот, где-то соотношение 1 к 5, и подливаем каменку в бане. Я не придерживаюсь уже таких строгих пропорций, потому что это не прием вовнутрь, это уже здесь действуют живичные масла, аромамасла, то есть подливаем, дышим, это настоящий антисептик. Вот этот хвойный лес, вот запах хвойного леса начинает вот окутывать тебя, когда ты лежишь на пологе. И если у вас время респираторных заболеваний, не забудьте, что сосновые почки мы можем именно таким способом использовать для того, чтобы обезопасить себя, да, или свою семью от заболеваний. И, конечно же, пить никогда сосновые почки вам не повредят, если нет, конечно, там индивидуальной непереносимости и аллергии, я думаю, об этом должен знать каждый. И мне нравится, если вы делаете разные отвары, обязательно добавляйте в сосновые почечки, в отвар сосновых почек лимон. Я, например, люблю, вот, чтобы убрать вот этот такой
сильный живичный, как я говорю, привкус живицы, да, то тогда лучше всего пить с лимончиком, он довольно приятно пьется, плюс еще там будет витамин С. Кстати, вот я специально сфотографировала вот такие живичные почки, я их еще больше люблю. У меня есть специальные рецепты на своих мастер-классах, я рассказывала, как делать самостоятельно изготавливать живицу, да, не обязательно покупать за дорогие деньги. Вот именно смоленистые почки я беру для изготовления столь ценного сырья. И если вы собираете почки, знаете, если вы будете собирать такие смоленистые, более, вот видно, да, что смола на них есть, их тоже можно заваривать, они будут более лечебные, более целебные в отваре. И живица, она получается такой пленочкой у вас будет на заварке вашей в чае. Это очень-очень-очень полезно. Но, конечно, она имеет специфический вкус. Детки не все ее пьют, хотя я знаю, у нас многие дети наоборот просят: мама, ой, я кашляю, дай мне живицы. Вот. Ну, смотрите сами. Я всегда беру со смолой. Мне нравится собирать, конечно, лучше уже в перчаточках. И самое лучшее время для сборов, так, как только сойдет снег, мы идем уже собирать. То есть это март, вот сейчас у нас запоздала весна, у нас в апреле снег сошел, так что собираем сейчас в апреле. И это еще не все. Обратите внимание, именно там, где на сосне старые шишки, мы можем посмотреть, видите, какие маленькие еще, молоденькие, красивенькие шишечки. За ними мы с вами пойдем позже. Я думаю, что примерно к 9 мая плюс-минус уже можно будет собирать молодые зеленые сосновые шишки. Это такое чудо. Я писала в книге «Сладости для радости» волшебное варенье без варки. Очень-очень целебное, очень вкусное. Как можно сделать с этих шишек настоящие конфетки. Но об этом я вам расскажу в следующем выпуске. Поэтому, друзья, сейчас стараемся не упустить эту возможность. Едем в лес, наслаждаемся пением птиц и собираем с вами сосновые почки. Такой целебный подарок от матушки природы. С вами была Оксана Мицкевич. Подписывайтесь на наш канал, на самый полезный и вкусный канал «Вкусное с пользой».